Что, на регистратор будем сохранять? Опа. Опа, все. Ну все. Да. Капец. Ну все, уезжаю уже. Теперь нам объезжают. Ну он-то, она что, она поехала на свой зеленый. Давай, счастливо. Двигаться 2 километра 800 метров. Потом съезд направо к М5. Значит, ну не знаю, в общем, решим. Да. Сейчас загандошит, блин. Своеобразный экзамен на прочность. Старайтесь быстро решать проблемы и избегать резкости в поведении. Глобальный Павлоглобы. Каждое утро только на Ретро-ФМ. Я еду только один, как он молодой да ранний, влюбленный в одну звезду. На, блядь.
Долбоеба кусок. Придурок, блядь, пиздец нахуй. Что было-то? Что было-то? Нет, ну смотри, дальше идет Чертанка Москва, и это не Москва. Как, Андрей? Потом будет Москва. Смотри, мы проехали нормально, теперь сюда, смотри, да? Чё это он? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здесь цены на бензин опять растут, и это также соответствует экономической конъюнктуре. Хорошо, а ваше мнение совпадает с мнением вашего продвинутого знакомого? Ну, понимаете, да, конечно. Но я считаю, что это правильная позиция. То есть...
Смотри. Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь, чего и нет. Запомни номер раз, запомни. Давай, быстрее догони его. Говно стоит, говорит, ну пипец.